Заседание сессии открыл спикер Лаша Ашуба. Прозвучал гимн Республики Абхазия. В послании президента нашли отражение основные направления деятельности исполнительной ветви власти в прошедшем году и планы работы в 2022 году. Глава государства объяснил, что ранее не представлял послание парламенту, поскольку страна столкнулась с пандемией коронавирусной инфекции и все силы были направлены на борьбу с COVID-19. Президент рассказал о том, какие усилия были приняты в организации противостояния болезни, отметив, что коронавирусная инфекция стала серьезным вызовом для системы здравоохранения республики. В период с 2020 года по настоящее время со счет средств государственного бюджета было направлено 1 миллиард 18 миллионов рублей, в том числе на выплату дополнительной заработной платы медицинским работникам, задействованным в борьбе с коронавирусной инфекцией, 282 миллиона рублей. Функционирование деятельности Гудаутской ЦРБ более 102 миллионов рублей. Ремонтно-восстановительные работы объектов системы здравоохранения 8 миллионов 800 тысяч рублей. Приобретение и поставку расходных материалов, медикаментов и медоборудования 533,5 миллиона рублей. Приобретение, доставку и подключение кислорода 28,5 миллионов рублей. Расходы по размещению граждан, находящихся на карантине, а также по размещению мобильного многопрофильного госпиталя Минобороны России 25 миллионов рублей. Питание, хозтовары, биотехнические услуги, санитарно-транспортные средства, горюче-смазочные материалы, мединвентарь, строительство помещений для установки инсератора для СЭС около 36,5 миллионов рублей. Из общих расходов на изложенные выше цели со счет средств Резервного фонда президента Республики Абхазия было направлено 318 миллионов рублей. Президент подчеркнул, что государству удалось осуществить ремонтно-восстановительные работы в Гудаутской ЦРБ, в родильном отделении республиканской больницы, восстановить и оцифровать рентгенаппараты для Галской и Очимчирской ЦРБ, приобрести для районных служб здравоохранения автомобили скорой медицинской помощи, оборудование бесперебойного питания и аппараты ИВЛ. В настоящее время планируются ремонтно-восстановительные работы в специализированной психоневрологической больнице и строительство новой республиканской детской больницы. Система здравоохранения Республики Абхазия, к сожалению, еще не способна оказывать весь объем специализированной и высокотехнологичной медицинской помощи. В связи с этим Министерством здравоохранения реализуется целевая программа, направленная на обеспечение в необходимых случаях лечения наших граждан за пределами Республики Абхазия. Объем финансирования составляет более 75 миллионов рублей. В рамках этой программы на лечение за пределами Республики Абхазия направлено 224 гражданина Республики Абхазия. Работа в данном направлении продолжается и в этом году. Глава государства поблагодарил всех медиков за труд и профессионализм, отметив их мужество и самоотверженность. Президент подчеркнул, что государству удалось принять меры и по социальной поддержке граждан. Так, в период с 2020 года по 1 июня 2022 за счет средств государственного бюджета на оказание адресной материальной помощи, оплату расходов на лечение граждан на территории за пределами Абхазии, оплату расходов на обучение, ликвидацию последствий стихийных бедствий и оказание материальной помощи пострадавшим в результате стихийных бедствий и чрезвычайных ситуаций направлено 803 миллиона рублей. В том числе на оплату расходов на обучение граждан Республики Абхазия 65 миллионов рублей, это коснулось 404 человека. Оплату расходов на лечение граждан на территории и за пределами Республики Абхазия почти 258 миллионов рублей. Поддержку получили 2449 человек. Оказание адресной материальной помощи более 170 миллионов рублей, это коснулось 4195 человек. Оказание материальной помощи лицам, пострадавшим в результате стихийных бедствий и чрезвычайных ситуаций,
108 миллионов рублей. Поддержку получили 784 человека при оцененном ущербе 297 миллионов рублей. Эта работа будет продолжаться. Источники финансирования – наш собственный государственный бюджет. Все это время также за счет средств республиканского бюджета финансируется 12 целевых государственных программ и мероприятий на общую сумму 464 миллиона рублей. Реализация программы «Жилище-2022» – 37 миллионов рублей. Обладателями обеспеченных финансированием сертификатов участника программы стали 47 человек, которым приобретено жилье. Реализацию мероприятий на поддержку электроэнергетики – 142 миллиона рублей. Реализацию мероприятий по созданию электронных баз данных для учетной и отчетной документации и создания ключевых кодов, классификаторов отраслей народного хозяйства и внешнеэкономической деятельности – 11 миллионов рублей. Реализацию программы развития сельского хозяйства в 2021 и 2022 годах уже выделено 118 миллионов рублей. В период с 2020 года по 1 июня 2022 на выплату ежемесячных пособий отдельным категориям граждан было направлено более 480 миллионов рублей. Получателями пособий являются 7982 семьи. Особой отраслью национальной экономики является сельское хозяйство, одно из наиболее рискованных направлений для инвестиций. В 2021 году впервые была принята ведомственная целевая программа развития сельского хозяйства, на реализацию которой выделено 100 миллионов рублей. На мероприятия по защите растений и приобретение оборудования для лабораторий ветеринарной службы направлено 22 миллиона. Президент затронул и тему энергетики, отметив, что проблемы в энергетической сфере долгие годы негативно влияют на развитие экономики, на качество жизни граждан. Уровень износа электросетевого хозяйства на сегодняшний день, по оценкам специалистов, составляет 80%. Такое положение не может обеспечить требуемую надежность электроснабжения потребителей и энергобезопасность страны в целом. Не менее важной проблемой является низкий уровень собираемости за потребленную электроэнергию. Это происходит ввиду недостаточного оснащения приборами учета электроэнергии. В 2022-2026 годах планируется реализация комплексной программы по закупке и установке приборов учета электроэнергии и программа реконструкции, модернизации и расширения объектов электросетевого хозяйства Абхазии. Аслан Бжания добавил, что в 2021 году им была утверждена государственная программа социально-экономического развития Абхазии на 2022-2025 годы. Целью программы является достижение к 2025 году значительного увеличения объема ВВП, среднемесячной заработной платы, а также собственных доходов государственного бюджета. Аслан Бжания коснулся и вопросов внешней политики. Президент отметил, что основополагающее значение придается дальнейшему развитию и укреплению абхазо-российского союзничества, установлению новых и расширению существующих международных контактов, проведению скоординированной внешней политики, созданию общего пространства обороны и безопасности, созданию условий для полноценного участия Абхазии в интеграционных процессах на постсоветском пространстве, реализуемых по инициативе и при содействии Российской Федерации. Грузия активно наращивает военный потенциал, стремится стать составной частью НАТО. Регулярно проводятся совместные военные учения с Североатлантическим альянсом вблизи наших границ, как на суше, так и на море. Все это несет в себе прямую угрозу национальной безопасности Абхазии. Союзничество и стратегическое партнерство с Российской Федерацией является главным сдерживающим фактором для потенциального агрессора и гарантом обеспечения оборонной безопасности Абхазии. Придаем особое значение взаимодействию с вооруженными силами Российской Федерации. Отдельные разделы послания посвящались положению дел в промышленности, сельском хозяйстве, транспортной инфраструктуре, энергетике. Шла речь о кадрах, инвестиционной политике, налоговой системе, цифровизации, реформе, правоохранительной системе, поддержке социально уязвимых семей и детей.
Особое внимание было уделено вопросам реформирования системы и структуры государственного управления и совершенствования нормативно-правовой регламентации. В завершении Аслан Бжани отметил, что весь наработанный материал будет отправлен в парламент Абхазии. Заслушав послание президента, депутаты Народного собрания единогласно приняли постановление о принятии к сведению положений и выводов, содержащихся в послании президента. Гугут Савардани, Алексей Гухава, Абхазское телевидение.